Ребят, всем привет! Сегодня у нас, так сказать, подведение итогов в рыбалке 2018 года. Мы сегодня приехали на речку, думали половить. А тут, короче, почему-то вскрылся лед. Ну вот, и вода открытая. Но здесь есть места, где можно посверлить, порыбачить. Вот. Но у нас сегодня больше такая. Будет и рыбалочка немножко, будет посиделки около костра. Мы сейчас вот здесь вот место расчистим. Димон, поздоровайся. Мое почтение. Да. Сейчас мы здесь сделаем стол такой из снега. Ну вот, здесь у нас будет костер гореть. Взяли котелочек. Ну вот, что-нибудь приготовим. Короче, посиделки около костра с воспоминаниями рыбалок. Расскажу свои впечатления об этом сезоне, подведем итоги. Так что, ребят, я думаю, что не будет обязательно интересно. Так что смотрим. Мне нужен шурик. Луночек насверлить. Все-таки попробовать чего-нибудь порыбачить. Опа. Да, я вообще первый раз такое вижу, чтобы при температуре ночью там до минус 15, днем минус 10, но тем не менее речка скрылась. Редкое явление. Тут даже луночки есть, кто-то ловил. Вот как тут Димон все обустроил. Вот здесь будет костер гореть. Вот тут типа сидушки сидеть. Димон, кстати, тоже шил пол, только он еще двойную пенку туда вставил. Мы тогда с мамкой делали одинарную, а он вообще двойную. У него вообще классно получилось. Вот так вот обживаем. Смотрите, как классно получается. О, пузырь вмороженный, смотрите, урожач. Ну ладно. А вот стол. Сейчас Димон принесет воды и зальет водой его. И это все у нас схватится, и будет шикарный стол. Вот таким вот макаром. Как ледяные горки делают. Вот так у нас будет сегодня ледяной стол. А я пошел пока попробую чего-нибудь поймать. О, сперла мотыля. Но это уже радует. Значит, тут какая-то рыба есть. Ух ты! Хороший сход, ребят. Тут на дне ходил еще с балансирчиком по Москва-реке. Столько лунок просверлил. Ну, я не знаю, ну, штук 100, наверное, точно. Поймал всего лишь-то 2 окуня. Так что давайте, наверное, посмотрим, как это все было, пока я тут пытаюсь поймать эту рыбу. Заяц скакал, 2 задних лапы, 2 передних. Вот так он скачет, интересно. Так что зайчик гулял сегодня, причем ночью, по льду, редиска. А Жорика нету. Жорик бы сегодня замерз. А если бы не замерз, то зайца поймал. То есть непонятно. Так что, ну, все равно Жорик всем большой привет передавал, как всегда, обязательно. Буковка С, значит, здесь был судак. Да, вот здесь как раз и сверлим. В позатом году здесь неплохо ловил судака. Пока темно. Так, камера. Сейчас заодно и посмотрим, как она, качество какое дает. Опачки. Так, где-то мы здесь сейчас так вот. Экранчик. Где вверх, где низ. Да, вот так надо ее разместить. Все, теперь мы сюда ставим хвост, лопасть. Это для стабилизации. Ровно стабилизировалась. Так, вот эту лямку нафиг. Вот этого чехла.
Охренеть, ребят, там коряга лежит вообще, смотрите. Видно? Да видно. Тут надо вытаскивать, тут делать нечего в этой лунке. Тут зацепим балансир, сразу оторвем. Вот это вещь. Я чуть-чуть по-другому просто камеру поставил, чтобы она не в бок светила, а сверху вниз. Так намного информативней. Здесь окунь, что ли, стоит, не могу понять. Так, ну что, у меня удочка для судака жесткая такая, для того, чтобы просекала вообще без проблем. Поводок я не ставлю, потому что щука здесь вообще редкость. Можно сказать, ни разу я здесь, сколько лет здесь ловлю судачка, ни разу щука не улетала. Но единственное, что я ловлю только на большие вот такие вот балансиры. Это у нас Lucky John. Как-то он называется, классик. Да, качество, конечно, у них оставляет желать лучшего. Плавники отрываются после 2 поклевок, но на них клюет. Приходится чем-то жертвовать. Стульчик освободить. Вот так вот. Нормальный такой ходовой рюкзак. Он же стульчик. Сейчас будем пробовать, ребят. Леску чуть подвыпрямим. Поднимаем сантиметров на 30 и вот так вот взмахи. Раз. Паузу я делаю где-то секунд 7. 2. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот примерно 15 взмахов. Если поклевок не было, надо переходить на новую лунку. По судаку у меня вот такая практика. Сейчас мы пойдем на ту лунку, где там то ли окунь, то ли судак стоял. И попробуем его подловить. Опа, есть. Есть, ребята. Тихо ты. Ух ты, окуняра. Да. Вот этот окунь и смотрел на нас с камерой. Нормально. Хороший, съедобный окунек. Ладно, надо костерок разжечь. Сделаем площадочку из бревешек. Так вот. Нормалек. Сейчас маленьких веточек найдем. Сухая. Она выморозилась. Влаги нету. Морозом высушила. Это пойдет нам то, что надо будет. А то как-то соскучился без костра. Осенью последний раз жгли. Заодно сейчас покажу, чем я разжигаю. Вот такие вот таблетки типа сухого горючего. Вот, очень хорошая высокая температура у него горения. И всегда можно разжечь. Прямо вот так вот сразу запаливаешь с пластмассой. И в любую погоду, дождь, не дождь, ветер, не ветер, все можно запалить. Сейчас будет весело. Костерок, все дела. Зимой хорошо костер жечь. Дрова все сухие, вымерзли.
Вот они, веточки сухие. Опа. Хрустят. Так что сегодня будет у нас посидушки. Дружеские посиделки у костра. Предновогодние. С чайком, с горячим, шашлычком. Сейчас колбаски домашние пожарим. В общем, сегодня не рыбалка у нас, а так, отдых. Но я буду вставлять кусочки, фрагменты с рыбалок, которые не вошли в выпуски. Я думаю, что будет интересно, ребят. Лето вспомним, чтобы как-то перед Новым годом настроение поднять. Зеленушки всякой показать. Все сделаем. Все вспомним. И трофейных лещей, и налима. В общем, все. Ну вот, ребята подъехали. Теперь у нас полный здесь фэншуй. Уже и костер серьезный. Алексей, можешь поздороваться? Всем здравствуйте. Димон, ты что хочешь, пионерский сделать? Не, пускай будет углей больше. Потом угли туда, в мангал, что ли? Да, потом угли в мангал накидаем. Да ты сам делал или нет? Нет, это покупная. Так, чтобы она не соскользнула, ничего. Надо зарубочки сделать лег. Шансовый инструмент. Шансовый инструмент. Сейчас, кстати, ребят, еще обзор ножа покажу. Все-таки опасного. Чтоб не убежала. Обязательно себе в следующем году треногу возьму. Не, удобная канитель. Но с другой стороны, можно таганок такой взять. Просто, знаешь, как, вот смотри, решетка Ага. и на 4 ножках. Ага. Понял? Ну да. Ты ее просто ставишь под костер вот так вот, и на нее уже ставишь просто котелок. О, все, я думаю. Нормалек? Ребят, смотрите, какой тесачина. Сколько я его эксплуатирую, не ржавеет вообще. Ни разу я его не шаманил, ничего. А как заточку держит, нормалек? Заточку неплохо держит. Ну, короче, Патрочек заточил. неизвестно, из чего она сделана, из какой стальки. Но здесь вот реально пила, которая, судя по всему, что действительно пилит. Но при желании можно что-нибудь отпилить. Ручка это Ну, типа текстолит. текстолит, что-то такое, сквозной монтаж на стяжку сзади. Гарда здесь в натуре конкретная. Вот эта вся ерунда из алюминия, судя по всему. Так что вот такой вот ножичек, ребят. Смотри, он выглядит как, Вообще, как из казана. как будто все рассыпчатое, реально с мясом. Единственное, говорю, косяк, как и я уже говорил, что он не продается у нас нигде в магазинах. Его только можно на plover.ru заказать. Плов.ру? Пловер. Пловер? Пловер, да. Вот смотри, мясо. Да, да, да. Я еще взял тушенки, может быть, бабахнуть сюда дополнительно. Но я думаю, что и так будет вкусно. Но его на самом деле, знаешь, как греют? Просто воду. Ставит воду, да? Воду, да, закрытую банку, и покипело там сколько-то там минут. Так, ну мы сейчас сразу добавим, что нам одной банки. Хватит нам или еще банку вывалить сюда? Ай? Раз, Два, и три. три. Нормально. Вот и вся любовь. Надо только это самое Помешивать, да? помешивать ложку. А я взял, тут у меня есть длинные. Ребята, у нас сегодня нормальная шумовка. Да, рыбацкая тема. Рыбацкая, да. Черпаком титановым. Да. Сейчас потихоньку. Мы в Астрахань тогда в лодке вообще влупили вот эту банку на троих. Ну, с голодухи вообще сказка. Сегодня у нас еще в рационе будет килька обжаренная. Шпротный паштет. Привет из СССР. Колбаска Тоскана солями. Пойдет? Нормально. Надо порезать ее. Вот такой вот у нас половченский. Вот такой у нас
Басяцкий Там прикрой, Лех, вот это. импровизированный столик. Так, ребят, давайте уж за ваше здоровье сейчас накачу. За зрителей. Вернем. Давайте. По чуть-чуть. Опа. Вот так вот. Ну, давайте, ребят, с наступающим вас всех Новым годом. Счастья, здоровья, любви, удачи. Щедыщ! О, хорошо. Вот он, король водоемов. Ершандрик. Вот он, Ершидзе. Давай, дорогой. Афидерзейн. На живца тебе, на налима надо ставить. Вот он. Во, прямо живцовый, конечно, окунек. Можно было, кстати, жерличку взять. Одну хотя бы поставить. Но что-то я не додумался. Но все равно, ребят, в этом году рыбалка для меня началась с первого... Да даже не то, что с первого льда, с осени. Я могу сказать, отличный. Помните, налим крупный попался. Давайте, кстати, посмотрим этот фрагмент. Это уже завел корягу. Я вытащить его не мог. Долго туда-сюда, туда-сюда. И вроде как вышел из коряги. Вот. Больше килограмма однозначно. Змея такая, блин, конкретная. Лещи действительно трофейные для зимней рыбалки на русском водохранилище. Давайте тоже посмотрим фрагментик, чтобы вспомнить все, как оно было. Монстр просто. Тихо, тихо, тихо. О, этот еще больше. Ух ты. Сколько килограмм-то? Я, наверное, думаю, что двуха с лишним. Смотрите, ребят, какой блин вообще. Ёшкин тутик. Здесь есть. И по щуке на жерлице вообще было классно. Бегал, как этот самый. Отловился от души вообще. Клев был как на белых, хоть на черных камнях. Так что рыбалка удалась. А вот сейчас мы в мангальчик перекладываем угли этой же треногой. Это же тренога, видите, как щипцами. Как щипцами, да. О. Сейчас будем колбаску жарить. О. Сейчас мы чайку свеженького бабахнем. Видишь, какой он крупный этот? Да. 2, 3. И будем чиферить. Так, у нас на второе домашняя колбаска. Остатки роскоши, как говорится, бывалые, а? А, ребят, ну-ка, нюхани-ка. Зачет. Димон, тебе нюх не даю, тебе нос заложен.
Не надо на костер еще. Вот так вот. Вот еще лесков, кстати. Все, товарищи. Дорога военная, бомбежки и пленные, казалось, навечно ты у нас впереди. Но мы не роптали, а шли воевали, и сердце отважно стучало в груди. Но мы не роптали, а шли воевали, и сердце отважно стучало в груди. Когда же пальба ненадолго стихала, мы письма писали подругам своим о том, как любили, о том, как страдали, о том, как вернемся и как победим, о том, как любили, о том, как страдали, о том, как вернемся и как победим. Ну что, ребят, наверное, все. Посиделки у нас подходят к концу. Костерок еще горит. Наверное, мы еще часочек посидим. Ну вот. А вам хочу пожелать всем в новом году хороших рыбалок, хорошего настроения, огромных трофеев, здоровья семье, родным и близким и всего самого лучшего. Ну и с вами был, как всегда, в 2018 году Ромарио Агро. Щедыщ!